Привет, Чейз! Тебя только что показывали по ящику! Что-то ты бледноват. Есть зацепки? Есть. И ведут они на Альбатрос. Ты знаешь, как туда добраться? Шефу это не понравится. Он уже закрыл дело о побеге Рекса. Шефу можно и не говорить. Не знаю. Пойду спрошу его. Нет, стой! Послушай, а туда можно как-нибудь попасть в обход шефа? Ладно. Я знаю один способ. На пароме, который отходит от причала за полицейским участком. Пароме? Только шефу ни слова. Ну ты... Спасибо, Фрэнк. Увидимся. Окей, удачи! Будешь говорить с Элли, передавай ей привет! Экстренный случай! Я вас не заметил! Бородулька? Чейз Маккейн! А сколько воды утекло? Мы же утром виделись. А будто и не прощались. Что вы здесь делаете? В моей карьере новый виток. Теперь я капитан парома. Перевожу различных чудиков и никчемных обалдуев в тюрьму на острове Альбатрос. Классно. Паром. А где он? Я потопил его. Полагаю, ты вряд ли сумеешь построить для меня новый. Привет, Элли. У нас на складе не завалялась парочка суперблоков. Мне паром надо восстановить. Небось, Фрэнку доверили порулить? На удивление, нет. Тогда я загружу обновление для твоего сканера. Так, теперь ты можешь использовать локатор. Суперблоки он находит на раз-два. Коснись значка сканера на экране коммуникатора и следуй инструкциям. Спасибо, Элли. Ничего не могу поделать, так и тянет попиратствовать. У меня и голос соответствующий. А, стой, у меня же аллергия на попугаев. Наверное, мои океанские походы будут занимать гораздо меньше времени, если я буду использовать эти новомодные да ты просто спас мою шкуру, дружище. Айда на борт! Мы отправляемся на остров Альбатрос. Ну ладно. Кто знает, может, даже доплывем. Здорово, когда безопасности уделяют столько внимания.
Наверное, надо зайти внутрь и разыскать Блю. Йоу, начальник! Тебе преступников ловить надо, а не наши мечи! Эй, зачет! А язык у тебя хорошо подвешен. Я еще не так могу! Ну и где же ваш мяч, который мне нельзя ловить? Кучка злобных бандюганов отняла его! Недобрые они, короче. Если я верну его вам, пустите меня? Типа не могу обещать, вот! Слова-паразиты? О, ты меня разочаровал. А эта штука для чего вообще предназначена? Целый день магазина. Что она имела в виду? Пора передохнуть. Фу, чем это воняет? А? Они ни за что не... Я тебе покажу! Сейчас я тебя так поколочу! Ты обречен! Вопиющая несправедливость! Все, завязываю. Чешется, ой, как чешется. Ты достал его? Ладно, уговор есть уговор. Заходи. Неужели нельзя храпеть потише? Наверное, его за это и упрят. Эй, ты не Блю? А ты сам-то кто будешь, сынок? Я Чейз. Говорят, ты кое-что знаешь о бешеном Рексе. Бешеный Рекс? Этот парень у меня в долгу. За то, что помог сбежать? Какая мне от этого выгода? Рекс был моим лучшим клиентом до того, как смылся, не заплатив за джакузи. Ты знаешь, как сложно потащить сюда такую штуковину? Кстати говоря... Поаккуратнее там с новой тачкой Хейвуда! Все под контролем, Блю! Ну и как же сбежал Рекс? Всех нас мучает этот вопрос. Но никто не имеет права осмотреть его камеру. Даже полиция. Очень странно. Но мы ведь оба хотим, чтобы Рекса упрятали обратно. И у меня есть одна идейка. Возьми кое-что в моей камере, и я все тебе объясню с помощью этого. Это рогалик? Нам здесь нельзя пользоваться телефонами. Внутри телефон. Введи свой номер. О, держи. Надеюсь, что твой план сработает, Блю. Эй, Фримен, мне плохо. Нет,
Нет, я не Фримен. Вдруг его адвокаты следят за нами. В чем дело, Хейвуд? Новая тачка не по вкусу? Тачка. О,